несет. Вообще такой ветрец. Вообще. Ты только с такой злостью. Все прекрасно. Твое. Бу. Гу. Масенька. У нас такой ветрил, вообще тепло. Ну, относительно. Не жарко, конечно, но градусов, наверное, 10. Не знаю, тепло. Не смотрела. Но ветер. Тёмыч, ты тяжелый. Мася. Пошли за Аришей. А где-то с водой должна ковыряться. И вот тут у них вообще море. Океан, ну, Ариш. Тебе пришли, Ариш. Ты далеко так не заходи. Солнце вообще так прям уже шарит. Весеннее солнышко, а я мама без очков. Мне, кстати, надо очки купить, у меня, по-моему, их нет. Ну или есть, но они мне не нравятся. Ну все. Все? Чушь ты. Не нравится. Щу. Вперед, все. Эх ты мой красавчик. Это водичка. Аришка сейчас совсем мокрая. Ариша, еще и мы все мокрые. Кто сидит, мальчик взрослый? Что за мальчик взрослый Ветрище. сидит? Юго-западный ветер. Да? Тебе нравится сидеть? Не будет этого. Значит, не будет этого самого. Не должно у нас быть. Давай. Они вон приплыли, вытаскивай, палкой их, вытаскивай. Давай, кидай. Ехали за орехами яблоко. Ехали за орехами яблоко. Ямку. А тот вон. Ямку. Я, короче, разделась, ребят, что-то вообще жарко. Солнце печет, я сижу тут, жарюсь. Ариш-то носит. Что ты будешь? Аришенька, тебе нравится у бабы? Нравится? Кто у тебя? Пеппа. Что, солнышко светит? Что ты не... Я тоже ничего не вижу, потому что солнышко светит. Тёма, куда? Куда полез? Куда? Тёма. Тэмс. Сейчас. Смотри. Оп. Все понял, я тебе говорю, все. Мотенька. Ариша, отстань. Все понял. О, темно стало? Дотягивается. Съехал. Дай чуть-чуть. Вот я. Далеко, близко слишком, не видно. Всем привет! У нас очень холодно, 3 градуса, но это не мешает нам делать что? Шашлыки! Мы открыли сезон. Сейчас покажу вам красоту костра. Эй!
А я здесь костюм. Эй, человек, тебе удобно? Ой, Вадим, я тебе принесла чашки. Ариш, ты смешная очень. Да вообще смешная не могу. Иди. Ариш, ты такая забавная вообще. Да, это я. Это... Тебе не холодно? Ой, не могу. Костер, ну уже не тряси, тебе что? Потрогать? Там горячо. Ну где? У нас, считайте, как сказать, костер на берегу реки. А, Ариш, ну ты такая смешная, я не могу. Ариш красотка. Да я тоже, в принципе, в таком же плане. В общем, что хотела сказать. Ариш такая красотка, потому что холодрыга резко стала. У нас там было 18 градусов. Это я пытаюсь открыть ворота. Вот, в общем, у нас такая холодрыга резко наступила, 3 градуса, представляете, вообще холодрыга ужасная. Вот. Да давай. Вот. Поэтому вы тут из моих старых курток. Красотка ты вообще невозможная. Она очень... Ариш, ты так не выходи на дорогу. Короче говоря, из старых курток, из бабушкиной шапки, в общем, тут всего нарядили. Ну не выходи на дорогу, сейчас папа приедет уже. Будем встречать его, да? Нет, это еще не папа. Пупсик мой. Тебе не холодно? Забавная вообще. Что, ты пошла встречать папу? Папа что-то не едет еще. Пока это... Не ходи на дорогу. Хорошо, моя масенькая. Это очень смешно. Я не могу. А ты куда пошла? И мои. И твои следы. Играй с ним. Тёма, иди катай его. Вот там катается. Да аккуратнее, Ариш. Я боюсь. Ариш, он сейчас вылетит оттуда. Ариш, не надо так резко. Кота. Йо! Ариш. Почты получила свой фалик для спины наконец-то. Эй! А мы тут прям носимся. Носимся? С палками носить? По-моему, засыпает. Не могу дождаться дома, буду вскрывать прямо сейчас. У меня тут солнце класс. Смотрите, как он клёвый. Смотри, какая штука. Это только то. Защищаться! Бегом! Уху! Пошли! Да. Да? Вот так. Не. Вот здесь. Сейчас сижу дома, уже ночь. Нет, не ночь. 9:30. Распечатала целую стопку. Целый стопарь всяких заданий. И еще, в общем, я решила опять возобновлять свое планирование по дням. И теперь буду заниматься и с Тёмой, и с Аришей уже по плану. То есть не просто хаотично, как что мне захочется, а именно по плану. Я так раньше делала всегда с Аришей. Вот, сейчас Тёма дорос до таких занятий, поэтому будем вот так потихонечку заниматься.
Вот, если кому-то интересно, как вообще строится наш день, как я планирую, напишите, может, стоит снять там отдельное видео, например, или просто в следующем об этом упомянуть. Вот, ну и вообще спасибо всем за просмотр. До новых встреч!